Историческое событие для Якутии произошло в минувшую субботу. Во временную эксплуатацию запущена железнодорожная линия Томот-Кердем-Нижний Бестях. И начались грузовые перевозки до станции Нижний Бестях. С первым гудком железнодорожного грузового состава пусковой комплекс Томот-Кердем-Нижний Бестях прошел проверку на техническую готовность и принят комиссией во временную эксплуатацию. Наши сегодня победы, которые именно связаны с строительством железной дороги и других трудовых успехов, они заложили фундамент для дальнейшего развития нашей Якутии. Вот во временную эксплуатацию позволил начать на этом участке трассы движение грузовых поездов по графику, перевозку без ограничения всех видов грузов до Мегино-Кангаласского улуса. Временная эксплуатация, она подразумевает разрешение на перевозку пассажиров, но пока мы к этому не готовы, то есть у нас нет залов ожидания по всем станциям, не везде перроны готовы, то есть мы не можем пока обеспечить безопасный подход к поезду, отход, и нет достаточного количества пассажирских вагонов. Первый состав из 20 вагонов привез стройматериалы и товары народного потребления со всех регионов России общим весом 1200 тонн. Честь управлять историческим локомотивом пришлась машинисту с 20-летним опытом Ивану Чайке. Дорога длинная, сложная. Ну ничего, так нормально. Престиж, во-первых. Сильно большая ответственность вести первый поезд. Ну так, привычка уже, долго работаем. Железнодорожная линия Беркатит-Томот-Якутск – один из самых сложных в инженерном плане инфраструктурных объектов. В ходе его строительства было обустроено более 800 километров железнодорожного полотна, возведено более 330 искусственных сооружений, из которых почти 100 мостов. Дмитрий Трофимов еще в 1976 году принимал участие при укладке первых метров железной дороги на территории Якутии. И, как он признается, это была целая жизнь. Я был свидетелем первого поезда на разъезде Якутский, значит, потом на Горном, потом Золотинке, потом Беркаките. Поэтому я считаю, что мне повезло в жизни. Присутствовавший почетный гость церемонии, замминистра транспорта России, отметил, что железной дороги могло и не быть, если бы не упорство и настойчивость руководства республики. Уже в Нижнем Бестяхе запущен техникум железнодорожного транспорта. Уже сейчас формируются новые кадры. Уже сейчас создаются новые рабочие места. И это, безусловно, новое развитие, новая жизнь и новые возможности в регионе. В Рио главы республики был отмечен медалью Минтранса России за строительство транспортных объектов, а зампред Совета Федерации отметил упорство Борисова. Я надеюсь, что его упорство поможет нам сделать и мост через реку Лену, и железную дорогу дальше на Магадан. Поздравляю вас! Вместе со сдачей пускового комплекса начинает свою работу и станция Нижний Бестях, которая включает в себя абсолютно всю инфраструктуру по обслуживанию железной дороги. На станции будут работать порядка 700 человек. Перерабатывающая способность станции позволит перерабатывать 4,5 миллиона тонн в год. Значит, применительно к автотранспорту это один вагон, который везет груз на станцию Нижний Бестях, это 3 грузовика. В постоянную эксплуатацию, в том числе и для перевозки пассажиров, линия откроется в следующем году. Ввод железной дороги позволит значительно снизить транспортные издержки за счет переадресации грузов с Усть-Кута в Верховьях Лены на станцию Нижний Бестях. Кроме того, железная дорога готова принять грузы для строительства газопровода «Силы Сибири» и грузов северного завоза. Афанасий Николаев, Виталий Абрамов, Василий Слепцов, НВК «Саха», Мегино-Кангаласский улус.